Ребят, всем привет! Подлетели у нас вон эфирки. И покрутим еще призыв стихий. Ну давайте что? О, 2 альфа комбо. 5 штук халявы там в письме заберите. Может что упадет. Так, редкая кобальт, да. Ну, хотя бы так. У инструктора хотя бы есть. Эпическая комбо. Ну, пригодится мне четверочки. Мне всегда их не хватает. Так, что еще? Редкая комбо светильня. На халяву, как говорится, и уксус сладкий. О, пятерочка. Шикарно. Шикарненько. И редкая комбо огня. Ну и бог с ним. Так, ну собрались мы не за этим. А давайте призовем тут. Очень-очень хочется фару, ребят. Имбучка. Поехали. Мэйв. Понятно. Даже без инструктора. Грил. Даже без инструктора. Чаще, ну как-то все с инструктором хоть. Ну, 3 тройки подряд это не весело. 4 тройки подряд. Да. Ну-ка. О, камзольчик. Камзольчик это хорошо. Это нам пригодится. Бьорн. Да, грустно. Грустно тройки. Тройки это грустно. Да, опять фонарь. С инструктором. Что-то здесь сломалось, походу. Не, я так не играю. Так, ребят, что там будет дальше? Походу, вчера все везение исчерпалось. Джек. Аннабель. О, хоть четверка. Ну, хоть четверка. Да. Блин, как бы у тебя вытащить, а? Людовик. А, Людовик. Не, ну, Приска, ты своими инструкторами. О, Никс вообще шикардосная. Просто шикарная. Терочка. Будадин. Инструктор. Не то все. Кто здесь хороший еще есть? Да тут все хорошие. О, может, лосося. Ну-ка, рыбина. Ну, понятно. Не, сегодня что-то вообще не собирается ничего давать. О, инструктор трехзвездный. Вот этот вообще хоррон. Ух. Реестр шикарный. Да ты был, Бьорн. Куда тебе сегодня-то еще? Во, метистка. Не, все, сегодня уже не будет фарту. Да, я дыринка. Ладно, что, о, на закуску. Инструктор 4-звездного. Пусть будет. Так, что там с понятно. Ладно, что, камзол получили и троек. Все, ребят, всем спасибо, всем удачи, всем отличного настроения, всем пока.